Остання історія сьогодні від чоловіка. Хотів би розповісти свою ситуацію з аб'юзивними стосунками напіванонімно, тому хотів би назвати себе Сергій П. Я з України. Виїхав із країни через війну, приїхав жити до країни ЄС. У цій же країні познайомився із своєю майбутньою дружиною. Спочатку просто спілкувалися, через кілька місяців почали зустрічатися. Ще через три місяці вирішили жити разом. Спочатку все було чудово: почуття, емоції, пристрасть, майже без сварок, хіба що через дрібниці. Оскільки в мене був ВНЖ за тимчасовим захистом, а у неї стабільний досвід на проживання, ми вирішили офіційно оформити стосунки, щоб я міг отримати ВНЖ як чоловік і не хвилюватися про невизначеність із документами. Працюю я дистанційно в українській компанії, тому шлюб ніяк не допоміг би мені у вирішенні питань з роботою. Потім дружина почала скаржитися, що втомлюється на своїй роботі і хоче змінити професію, але для цього їй потрібно було навчитися на досить тривалих курсах. Відповідно, на цей період мені довелося б утримувати нас обох. Я погодився, вона звільнилася і пішла навчатися. І після цього наші стосунки почали різко погіршуватися. Вона почала часто влаштовувати, сваркити скандали з будь-якого приводу, перестала визнавати мою думку в будь-яких питаннях. Якщо я спокійно наполягаю на своєму, вона починає проявляти агресію. Вона влаштувала скандали, що я збирався посидіти з друзями в барі. Ми майже перестали займатися сексом. Вона постійно знаходила приводи відмовитися. Можу чесно сказати, що я завжди намагався бути лагідним і доброзичливим, не проявляв агресії, ніколи навіть не подумав підвищувати голос, але це не допомагало. Якщо у нас були розбіжності навіть через побутові дрібниці, вона починала кричати, ображати і принижувати мене. Іноді казала, що я нудний, і зі мною не цікаво. Бувало, що прямо заявляла Ти не чоловік. Якщо я проявляю наполегливість або вдається їй переконати, вона впадає в істеріку і починає мене бити. Я вихований у переконанні, що жінок бити не можна, тому і не відповідаю, і лише намагаюся захиститися від ударів. У такі моменти вона може схопити ніж і почати погрожувати мені. Або погрожує самогубством, намагається вистрибнути з балкона, і мені доводиться її витягувати. Або вибігає з квартири у пижамі і тапках без ключів і телефона, і я знову змушена її повертати. У такі моменти я дуже хвилююся за неї, починаю просити вибачення просто за те, що наполягав на своїй думці. Вона каже, що хоче, щоб я завжди погоджувався з нею. А якщо мені щось не подобається, я повинен просто мовчати. Одного разу вона зізналася, що кілька років тому перебувала в психіатричній лікарні протягом трьох місяців. Лікарі діагностували в неї межовий розлад особистості. Межовий розлад особистості. Так. Ой, Це те про це що ми казали. Да. Да, Після курсу терапії її виписали. Тобто, ще раз для ясності, агресію та аб'юзивну поведінку проявляє дружина. Я завжди намагаюся загладити всі конфлікти. Усі ці сварки і скандали мене дуже. Для мене дуже болісні. Я щоразу сильно нервую, відчуваю потужний стрес. Особливо хвилююся за неї, що вона може справді щось зробити. Піти від неї теж не можу. Навіть не так сильно боюся за свій ВНЖ. Це можна вирішити. Я боюся більше за дружину. Попри все, я відчуваю, що люблю її. І мені її дуже шкода. Зараз працюю тільки я, вона фінансово залежна від мене. Заощаджень у неї немає. Я хвилююся, куди вона піде, як упорається сама, адже її родина живе в іншій країні. Тому я не знаю, що робити, чи варто йти до сімейного псори... психотерапевта. За досвідом друзів, у разі серйозних проблем у стосунках, терапевти зазвичай рекомендують розлучення. Але для мене це не здається прийнятним варіантом. Хотілося б знайти можливість якось налагодити наші стосунки. В чергу, цікаво те, що поки ти зачитувала, я вже собі помітила таких чотири симптоми. Выраженных симптомов пограничного расстройства личности, эмоциональная неустойчивость, склонность к проявлению агрессии, в том числе угроз причинить вред другому человеку, проявление конфликтности и отсутствие толерантности с несогласием. Например, они очень болезненно воспринимают, если люди с пограничным расстройством личности сильно болезненно воспринимают несогласие с их точки зрения. Если у людей с нарциссическим расстройством им больно, но они могут никак не отреагировать со временем мстить то тут несогласие может привести к серьезному острому конфликту. Например, также следует учитывать то, что она угрожает суицидом. Она убегает, и люди с пограничным расстройством личности часто а, прибегают к такой модели поведения, как избегание. Они убегают, чтобы их возвращали. Mm -hmm. Если же их не возвращают, значит, он не хочет со мной отношения. Но они потом сами возвращаются, так что не расслабляйтесь. Они могут уйти и потом вернуться. И потом еще очень длительный промежуток времени убеждать вас в том, что вы их не любите, потому что вы не пошли их возвращать. Как я говорил, самый деструктивный метод э, решения проблемы ⁇ это верить в то, что что-то поменяется. Не поменяется. А, семейная терапия в этом случае не является эффективной. А, даже семейная схемная терапия, на которую я раньше уповал в случае при... Там, взаимодействие с человеком с пограничным расстройством личности эффективной не является. Можете со мной поспорить по этому поводу в комментариях, но исследования по этому поводу говорят очень однозначно вещи, что эффективность терапии человека с пограничным расстройством личности, она низкая, невысокая и, там, как правило, высокие показатели рецидива. Это тогда нужна психофармакология, употребление медикаментозного лечения и регулярная терапия. А это будет не тот человек, с которым он познакомился. Более того, он узнал лишь со временем, насколько я понимаю, что она лечилась в психиатрической так. больнице. Мое мнение такое. Было бы очень здорово, если бы человек при вступлении. Да, чтобы вы просто знали, с кем вы имеете отношение. Есть у человека психические заболевания, физические заболевания, наследственные, генетические и так далее. Это, конечно, в идеале. Но, естественно, льваки скажут, что это нарушение их никчемных жалких прав, потому ну, будут бояться. Я считаю, что каждый человек, например, даже в контакте со мной, должен знать про мои характерологические патологии, особенности и так далее. Чтобы, выбирая меня, он шел ну, типа, шел на все условия. Потому да. что все это же это будет проявляться. Да, да, и тут получается, человек сначала себя виноватым чувствовал, что тебя что-то делали не так. Очень удобная позиция по поводу того, что она от него полностью зависима, ему, ей выгодно быть зависимой от него. Потому что Но это знает, он... Что он... Не никуда киня. не уйдет, угу. и можно его на чувство вины постоянно шатать. Угу. Люди с пограничным расстройством личности часто апеллируют к чувству вины и к совести. Поэтому хорошо, что у меня такой ненужной вещью нету, как совести, и чувство вины. Также считаю, что в случае с Сергеем терапия не поможет ему. То есть сделать его более стойким нет, в это неэффективно. И если он решит развивать эти отношения, это все закончится тем, что у них появится ребенок, который будет иметь риски развития пограничного расстройства личности и депрессивного расстройства, либо спектра депрессивных расстройств в будущем. Исследования говорят о том, что есть генетические маркеры, которые влияют на появление расстройств личности, а в том числе того же кластера, к которому относится один из родителей. Насколько ему хочется потом воспитывать ребенка, у которого будет пограничное расстройство личности, либо серьезная проблема с депрессией, просто из-за того, что у него не хватает толерантности к неопределенности. То есть вот Сергей нетолерантен к неопределенности, он не знает, что дальше. Говорит, и не проблема, типа я вот просто боюсь, что она с собой что-то сделает. И он просто не сможет это изменить. И готов ли Сергей строить отношения всю свою жизнь, строить отношения с женщиной, которая будет спекулировать на его чувство вины, а его жизнь конечная. И если он готов прожить всю такую жизнь, такую, но не строить семью, может, он не хочет детей. А если будут дети, хочет ли он, чтобы ребенок наблюдал неадекватность поведения матери? Еще раз, я тут не говорю про мораль, этику и прочую херню, это уже надоело. Ну, то есть мне это надоело. Людей с серьезными ментальными проблемами нужно лечить, либо минимизировать их влияние на детей. Потом дети же растут тоже с проблемами. Почему мы сталкиваемся с неадекватностью? внутри отношений. Потому что ребенок с детства видел, как мать убегала, видел постоянно, что мать уходила, отец ее бил, а она угрожала суицидом. Нужно задуматься о том, хочет ли он, чтобы впоследствии его ребенок, их совместный ребенок, сталкивался с неадекватностью матери, которая будет угрожать суицидом, бросаться с ножом на... Более того, не учитывается, что пограничное расстройство личности имеет биологический компонент. То есть... Это, передавать это будет передаваться детям. Зачем? Ты, ты обрекаешь ребенка на шанс того, что он будет всю жизнь страдать и окружающие от него будут страдать. Но даже не эта проблема. Проблема в том, что надо учитывать причины возникновения э, пограничного расстройства у человека, потому что часто такие люди сталкиваются с потерей близкого человека, смерть э, отца, матери, дяди, опекуна, э, партнера. Он ушел из семьи, пропал, э, сексуальное насилие. То есть пограничное расстройство личности, оно имеет э, и биологические и психологические, и социальные, то есть биопсихосоциальный спектр. Mm -hmm. С человеком произошло все, что, ну, типа, только необходимо было, чтобы произошло, для того, чтобы у него было это расстройство. И это серьезные риски и для партнера, и для самого человека с пограничным расстройством, и для детей, они не заслуживают этого, если человек не лечится. Но, опять-таки, тут и медикаментозное лечение. Протоколы уже вписаны, что люди с пограничным расстройством личности должны принимать медикаменты, потому что одна психотерапия не решает эту проблему. Слишком нестабильная, волатильная самооценка, слишком высокие запросы по отношению к другим. И такие люди, когда приходят, когда вы приходите с пограничником к ну, пограничникам, неправильно, с человеком с пограничным расстройством личности приходите к психотерапевту, если он сам пойдет, ему не диагностируют, скажут наоборот: вы абьюзер, вы там что-то наделали и так далее. Вы приходите вместе, психиатр общается с вами вдвоем в паре, и он понимает, что человек, ваш партнер неадекватно реагирует. Так что это серьезная проблема. Люди с пограничным ростом личности создают ну, много проблем. Я думаю, что очень важно, что мы осветили эту тему, потому что очень важно быть обознанным в плане Психических заболеваний, что лекуется, что не подлежит лечению, как это может влиять на ваши отношения, на ваших детей, возможно, или да. есть. Я изменюсь вообще история? Да, перестаньте верить в эту историю. Не изменится человек, он не поменяется. Так. После 21 года почти не меняется, после 25 перестаньте тратить время. думаю, что это очень распространенная история, вся иллюзия, что человек изменится, но никогда эти изменения не наступают, поэтому это иллюзия. Поэтому сейчас ответственность, и выбор за свое життя за життя будущих своих мужливых детей. сейчас на Сергея. Абсолютно с тобой согласен. Абсолютно. уже вже знает. уже знает. Так, про это своей дружины. Он может сделать выбор. надеюсь, он сделает правильный выбор. Всегда выбирайте себя. Я тысячу раз говорил об этом. Всегда выбирайте себя. И вот некоторые могут там, я сталкивался с этим. Если выбирать себя, это эгоизм. Запомните одну очень важную вещь когда вы выбираете себя и делаете то, что хотите, это не эгоизм. Эгоизм — это когда вы заставляете других делать ваш выбор и действовать в соответствии с вашими ценностями. Потому кто не согласен с этим тейком, который я сказал, может смело пойти нахер. Ваше мнение ничего не значит, вы никто. Блин. Ну, по факту так и есть. Я что хочу, то и делаю. Кто что хочет, то и делает. И если человек не нарушает закон, ну вот, не привлекается к ответственности, нет от нарушения закона. То есть он действует в социальном поле, он делает соответственно со своими ценностями. С чего вы вдруг решили, с чего вы решили, что вы должны ради кого-то чем-то жертвовать? Почему вы решили, что я должен ради кого-то жертвовать, ты должна жертвовать? Вы живете в соответствии со своими убеждениями. Вы никому ничем не обязаны. Но вы несете ответственность за детей, например. Вы обрекаете ребенка в отношениях с человеком с психическими заболеваниями, обрекаете ребенка на, во-первых, шанс иметь психическое заболевание. Во-вторых, наблюдать нездорового отца или мать. Например, отец бьет мать, и мать рожает от этого там, алкоголика, mm -hmm. там, э, наркомана, человека с наркотической зависимостью. Вот говорят, нельзя называть сейчас наркоманов наркоманом. Наркоман можно называть, алкоголик, наркоман. От наркомана, от алкоголика, от э, человека с жестким ПТСР, который не собирается лечиться, потому что он считает, что виноваты все, кто угодно, государство, мама, папа, все виноваты, он не виноват, лечиться он не будет, пускай все адаптируются вокруг. Выражайте от этих людей э, детей и обрекайте их на вечное страдание. И потом растет э, человек, который в лучшем случае просто будет страдать, а в худшем случае будет небезопасен. И это ну, реально проблема у нас такая есть, что у нас сейчас именно это совковое мышление что «а кто подумает, а что скажет». Всегда выбирайте себя, всем плевать э, на вас. Поверьте, все, кто о вас что-то там думает и говорит, на самом деле не готовы нести ответственность за свои рекомендации. Выбирайте э, всегда себя, действуйте в соответствии со своими ценностями. Потому, Сергей, э, как поступить, конечно, решать вам. Я не могу давать, грубо говоря, советы, э, но я будь я дальше. на вашем месте… Было освяты рассказать. Да, с чем просто рассказать, справа, какие да. есть... Mm -hmm. э, потому почитайте э, Borderline Disorder, почитайте в Scopus, э, вбивайте PubMed или Scopus, Borderline Disorder, посмотрите статистику, что это за расстройство, какие последствия, и как это влияет на э, генофонд. И принимайте решение, потому что вы обрекаете себя, будущее поколение, и эту женщину на бесконечные страдания. Потому перестаньте верить в эту магию. Мы можем... Я все могу там за... Будете ходить на терапию ко мне. Я психолог в 35-м поколении. И я еще энергопрактики, энерготерапия. Эта херня не работает, во-первых. Во-вторых, они не понесут никакой ответственности, если это не сработает или только навредит. Потому что у нас это ничем никак не регулируется. И третье, что важно понимать, есть наука и есть статистика. Опирайтесь на нее. А статистика не на стороне людей с пограничным расстройством личности. Потому либо они принимают решение реально ходить на терапию, просто формируют свою жизнь в соответствии с этим, то есть реально начинают зарабатывать деньги и ходить менять это, потому что, ну, ладно, человек, допустим, с психопатией, он же никому не навязывается в общении. Он просто циничный, холодный и прекрасный. Он просто, ему на всех плевать, он молодец. Он не навязывается. Ну, люди же з пограничним ресурсом лічності нав'язуються і портять у життя іншим другим людям. Мінімізуйте контакт з такими людьми при можливості. Як говориться, по можливості збігайте цього. Так. Все в наших руках. Вибори, які ми робимо, що робити з нашим життям, з ким контактувати, з ким не контактувати. Це все в наших руках. Це головний меседж мого блогу, також завжди обирати себе. Тому все в ваших руках. Дуже добре, друзі, коли. Ваша біль та персональний досвід перетворюються на мистецтво, як це було в моєму випадку. Але я вам всім бажаю, щоб ви могли насолоджуватися цим мистецтвом зі сторони та не пускати це в своє життя.